Смертельно опасная школа в Василькове. Девятиметровая стена вдруг ни с того ни с сего рухнула прямо во время уроков. И только чудом никто не пострадал. Как оказалось, на разрушенную школу два года подряд выделялись сотни тысяч гривен на ремонт. Давайте посмотрим, как его отремонтировали вот здесь. Вот. Вот. Сюда поставляли пластиковые окна. Правда, вот здесь вот все. Директор на камеру говорит, что здесь нету трещин. Секретные материалы, конечно же, провели свое собственное расследование. Оказалось, что в Василькове на ремонт школы садика выделили почти 10 миллионов бюджетных гривен. По факту никаких ремонтов и рухнувшая школа легко может оказаться не последней. Как чиновники Василькова ремонтируют свое благосостояние за детские деньги? Смотрим. Васильковская школа номер 6. Три этажа рухнули просто во время уроков. Причина обвала уверены жители города ⁇ коррупция. Ведь за последних два года на ремонт обвалившейся школы потратили 560 тысяч гривен. То, что я, вот сейчас уже освоим эти кошты, сейчас уже будем А Отдел образования в этом году стал самой дорогой статьей расходов в городском бюджете Василькова – 9,5 миллионов. Если глянуть в местный бюджет, то местный отдел освіти получает наибольшую часть из всего бюджета города Василькова. Это примерно приблизительно... процент 40. Депутат Васильковского горсовета Николай Неделько подтверждает, деньги на ремонты школ и детских садиков обязательно выделялись в каждый депутатский созыв. Капитальный ремонт покрыли ЗОЖ номер 3. Это новая школа, відносно. Вона одна из новых в городе. Майже полтора півтора миллиона гривень. Харчоблоку, снова третья школа, если бы 640 тысяч. Кроме того, все эти проблемные школы должны были быть готовыми к началу учебного года. Каждый депутатский корпус и каждый депутат должны проголосовать за то, чтобы детям сделали ремонты в школе, полагали внутренние помещения. Это Васильковская школа номер 7. Местные считают, что она рухнет следующей. Скоро рухнет и эта школа. Ей долго тут стоять не придется. Вот. И рухнет она только потому, что дети не укрепляют Фундамент. На капитальный ремонт твердого покрытия на территории школы Васильковский горсовет выделил 110 тысяч гривен. Кирпичи вот эти, которые были, они когда-то вот здесь вот были, вот так. Размытый фундамент и трещины на фасадах. А скажите, а когда вас останний раз в школе ремонт робили? Э, не знаю. Э, уже. Миллион на ремонт закопали в этом полуразрушенном детском саду. Ну вот это разве нормально? Что вот это такое? Это все течет вот оттуда, нарушает. Уже дотекло до такого, смотрите, течет сюда. Зеленая вода. Вот. Трещины, вот туда пальцы и руки заходят. Месяц назад мэр города Владимир Сабадаш вместе с начальником отдела образования Лилии Казак торжественно отпраздновали начало учебного года в отремонтированном садике. Почитаю. Просыпающиеся ступеньки прикроют дорожками, а потрескавшиеся стены – шторами и шариками. Это видео мэр города удалит сразу после обвала школы. Ремонтировала садик «Солнышко» фирма УБТЛТД, директором которой является казак Вадим Павлович. Договор на этот ремонт подписывала лично начальник отдела образования с такой же фамилией Лилия Казак. Підрядником цих цих робіт була фірма, директором якої є там однофамілисти, два, скажімо так, афільйованих підрядника УБК і архітектоніка. Вони між собою пов'язані. Більшість подрядів на ремонт учебних заведень теж виконували ці фірми. На останній зустрічі, коли ми спілкувалися з Лі Олегівною, був присутній цей підрядник. Ну вона захищаючи його, сказала, що Делают там трошки дороже, на они ну, дуже якісно виконують свою работу. Правда, оказалось, что дороже и значительно. Фирмы-подрядчики гораздо завышали стоимость материалов. для некоторых материалов завышена на 50%. По смете исполнителей работ один дверной блок стоит 6 тысяч гривен. А вот точно такие же двери заказали родители, правда, в три раза дешевле. Но самое интересное то, что компания «Архитектоника», которая победила в тендере стоимостью миллион двести тысяч гривен, руководитель которой тоже однофамилец, казак Александр Владимирович вообще не имеет строительной лицензии. Всіх до одної фірми вибирала Лілія Казак Лічна. Створюються фірми, афілійовані з головою адміністрації, наприклад, у нас є, які теж чомусь не за незрозумілих причин вони виграють всі жирні тендери у нас в районі. Да? То він використовує для цього під субпідрядні організації. Не маючи своєї виробничої бази, він передає свій підряд, який якоби він виграє. Субпідрядні організації. І я так думаю, це вже як мінімум 10% коштів втрачено. Мы решили узнать, чем живет скандальная чиновница и были шокированы. Работница сферы образования, которая практически всю жизнь проработала простым учителем в маленьком провинциальном городке, сумела заработать на три земельных участка в Василькове и области, трехкомнатную квартиру и дом на 260 квадратных метра. Кроме того, семья чиновницы владеет, вдумайтесь, десятью автомобилями. По факту обрушения стены в школе полиция Киевской области открыла уголовное производство нарушение правил, касающихся безопасной эксплуатации зданий и сооружений. Судя по всему, наказать собираются директора школы, который и есть ответственным за ту самую эксплуатацию зданий и сооружений. Мы же в первую очередь рекомендуем правоохранительным органам обратить внимание и на факты коррупции в местной власти Василькова. И давай, давай! После обвала школы премьер-министр Владимир Гройсман приказал наказать виновных и обещал разобраться в сложившейся ситуации. Таких речей доводить байдужесть и безответственность. Уважаемый Владимир Борисович, редакция секретных материалов надеется, что вышеизложенные факты помогут вам поскорее выполнить свое обещание. Уряд поможет. Там и видно в эту школу, и навести порядок, там проблем не будет.